Привет. Привет. Придется тебе одному Тору читать. Будешь начитанный. Слушай, а что ты не снимешь эту? Конечно. Давайте. Все вместились? Все? Да. С днем рождения. Ты у меня самая лучшая подружка. Желаю тебе крепкого здоровья, радости в жизни, исполнения всех твоих заветных желаний, и чтобы у тебя были хорошие преданные друзья, и чтобы была настоящая любовь всего-всего самого наилучшего. Поздравляю с днем рождения. Желаю счастья, здоровья, удачи, успехов в новом году и в жизни. Говори. Алла, я поздравляю с днем рождения. Желаю, чтобы в твоей жизни было все самое лучшее, все то, что ты себе сама желаешь, чтобы мечты сбывались, чтобы в глазах горел огонь и в душе была гармония. Поздравляю от души, пока вроде здоровья, самое главное, желаю здоровья, всех успехов, все радости, всего-всего наилучшего и так держать. Рождение, всего самого хорошего, главное здоровья, удачи и любви. Кира, поздравляю. Да? Я поздравляю именинницу. Желаю ей здоровья, здоровья, здоровья. Чтобы все ее желания исполнялись от всего сердца, чтобы было все хорошо у нее в жизни, чтобы сопутствовала удача во всех начинаниях. В общем, здоровье самое главное. Будет здоровье, будет все. Тебе с днем рождения. Счастья тебе, здоровья, успеха. Будь всегда молодая, красивая, всегда радует нас своими днями рождения. Будем ходить тебе постоянно, будем встречаться, гулять. Аллочка, с днем рождения у тебя, здоровья, счастья, всего самого лучшего, любви. Поздравляю Аллу с днем рождения, желаю счастья, здоровья, успехов во всем, радости и счастья. И хорошо нам повеселиться. Аллочка, дорогая, я тебя поздравляю с днем рождения. Очень приятно, что ты нас пригласила, меня пригласила. И такой прекрасный стол. Много тебе любви, энтузиазма, радости, удачи. Всего самого доброго. До 120. Но можно и больше. Спасибо. Кабалпуным это по-русски, кабала твоим, это как приветствие. Ее папу с мамой, тата он мама. И по тонкости. Так. Сейчас. Напомните бокалы. Не бокалы или рюмочки, а глаз залывай. Девочки, желаешь на еде, да.
Это сосиски без мяса. Хочу красотка, чтобы ты всегда блистала. С днем рождения поздравляю, восхитительная Алла. Оставайся нежной, тонкой, яркой, пылкой, озорной. Такой смелой, как девчонка, на работе и в обои. Санапского Алла богиня, и ты как она хороша. Так будь ты счастлива ныне, пусть будет спокойно решать. А в сердце круто победает, пусть сильный даря волшебство. С рождением тебя поздравляю, желаю во всем, что повезло. Большой любви. Достаток, чтоб огромный был. Никто тебя, чтоб не забыл. А на душе было тепло, а на остальное все равно. Будь здоровенькой и счастливой. Да, сильнейшая. Погромче говори, хорошо, ты тихо говоришь. Аллочка, я поздравляю тебя с днем рождения. Я счастлива, что я тебя увидела, познакомилась с тобой через девочек. Я не знала тебя, но я настолько счастлива от тебя видеть такой аурой, спокойствием, за тобой. Мне с тобой хорошо. И я хочу, чтобы ты была счастливая, здоровая, и чтобы купалась в этой ауре, была всегда такая же молодая, оставалась. Спасибо. Алена, спасибо. Дима поздравит, потому что... Он отдельно поздравит. Так, да. И Дима настолько он... А Дима, скажешь пару слов, Дима? Скажи тоже. Мне кажется, вот это... Хорошо. И второй раз.
Диманта, да? Да. Только перцы, только да. Что, Валя, готова? Говори. Да. Тише, я хочу сказать тост для микрофона. Да, милая подружка Алла, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю крепкого здоровья, в первую очередь, большой любви. Она, мы с Аллой очень многие годы дружим, и она очень преданная, добрая подруга, очень преданный человек, всегда поддерживает. Если как всегда поддерживает человека и всегда поможет в любой беде. Вот мы все тут собрались, много людей разных, но она всех собрала, всегда старается организовать свой праздник, чтобы было весело, дружно. Это очень уникально в нашем городе. И вот это был человек, который имеет оптимизм и всегда поддерживает всех людей в любом положении. Потому что я очень хорошо знаю Аллу, если у кого-то случается какая-то неприятность, какая-то всегда от нее есть поддержка. Особенно она старается для своих друзей. Друзья у нее тоже очень молодцы, всегда Аллу поддерживают. Вот Леша, вот Таня, очень хорошие друзья, с которыми Вера, которых я более так знаю. Но и остальных я еще маловато знаю, не всех. Но надеюсь, что я думаю, что раз мы собрались, пришли к Алле на день рождения, значит, вы тоже все добрые и всегда будете Аллу поддерживать. Я всегда, она мне как родной человек. Вот. И я знаю, что всегда, если что-то мне нужно, я всегда с ней общаюсь и всегда использую поддержку от Аллы, всегда я испытываю эту поддержку. Вот. Поэтому желаю ей, чтобы у нее были всегда преданные друзья, чтобы она встретила настоящую любовь, и чтобы в жизни у нее все-все наладилось. Исполнение всех заветных желаний, всего самого доброго. Спасибо. Молодец. Красиво. От души. Ой, Танечка, моя солнышко, дай я тебя чаще. Да, я уже со всеми поцеловала. Я с тобой не целовала. Тебя поздравляю с днем рождения. Желаю тебе счастья, любви, денег, чтобы все было хорошо, здоровья и так далее. От меня и от ваших. Алла, спасибо за этот ресторан. Спасибо, что ты всех нас собрала здесь, под этой крышей, над которой сейчас идет, может быть, ливень. И шторм 5 баллов. Не знаю. Не важно. И на улице холодно. Короче, с днем рождения тебя. И здоровья, и долгих лет. И всего-всего. Спасибо. Ура! Это посвящается, наверное, всем женщинам. Но так как Аллочка, ты сегодня у нас именинница, это именно для тебя. Да. Эта женщина пахнет лаской, пахнет мятой, а может вишней. Неизвестностью пахнет сказкой. Этот запах дал ей Всевышний. По утрам она пахнет кофе, а к обеду чуть-чуть корицей. Вечером, когда ей плохо, вновь меняет духи и лица. Эта женщина пахнет ветром, пахнет морем и многолосием. Не бывает она ответом, лишь вопросом одним. Вопросом. Эта женщина пахнет... Надо, наверное, очки одеть. Сейчас.
все расплывается. Так, эта женщина пахнет негой, неразбуженным пахнет светом. И порой холоднее снега не далось тебе, ее дерзость тебе приветом. Пахнет сексом неповторимых, под любимым, когда распята. Эта женщина пахнет летом, солнцем пахнет его лучами. И весной. Пахнет небом и лунным светом, и полынью горчит ночами. Эта женщина – теплый вереск, легкий бриз, но навеки сердцем. Эта женщина – чей-то берег, к ней приходит душою согреться. Эта женщина пахнет сиренью, теплым дождиком, что-то лужа, а что по лужам. А еще она пахнет капелью, ее любят, и ты ей нужен. И мечта ее уже согрета, небесами пускай хранима. Просто женщина, но при этом обязательно, чтоб любима. Спасибо большое. Самое главное для женщины – это любовь. И тогда она расцветает. Спасибо. Могу начинать? Мы собрались за этим прекрасным столом в этом хорошем, красивом, уютном заведении, чтобы поздравить Аллу с днем рождения. Все уже сказали красивые, добрые, нежные слова. Я присоединяюсь ко всем словам, а от себя желаю просто много счастья, любви, удачи и всего самого лучшего. Исполнение желаний. Поднимем звонкие бокалы. Мы будем пить за нашу Аллу. Хотим ей счастья пожелать. И никогда не унывать, всегда быть доброй и веселой, в достатке жить и быть здоровой, и радость людям приносить, шутить, смеяться и любить. Ура! Многое лето! Многое лето! Многое лето! Многое, многое лето! С днем рождения тебя! Я поэт, зовут Незнайка, от меня вам балалайка. Thank you.
сюда за столик, стихотворение для тебя. Пусть будет яркой и прекрасной, и очень долгой жизнь твоя. Пусть в этой жизни окружают тебя родные друзья. Пусть радость сердце наполняет, мечты сбываются твои, а среди них найдется место для верной и большой любви. Пусть, начиная с дня рождения, все будет к лучшему тебе, и этот праздник по-волшебному. Всем сердцем в этот ты поверь. Если. И просто спел. Если пил, то пел. И давайте так, поприветствуем вас, прямо из Вятки, Владимир. А песня, какую споем? Какую спою, такую послушаю. Поехали. Поехали. В любом случае, вы услышите ее впервые в моем исполнении. Здесь. Нарисуйте мне дом, а такое, чтобы в масть, масть козырной, лучше бы в бубну. В доме том укажите место, где бы упасть и заснуть, и не слышать зов глашатая в трубы. Нарисуйте мне дом, да такой, чтобы жил, да такой, где бы жить не мешали, где, устав от боев, снова силы копил, и в котором меня никогда б и никто не ужалил. Я бы сам умею не найти мне никак эти полутона. По дремучим лесам все скачу на коне я, и в холодном поту через день пробуждаюсь от сна. Нарисуйте очаг хоть на грубом холсте, на кирпичной стене, только чтобы тянуло. Нарисуйте меня, нарисуйте меня до такого, чтоб в крик, чтобы мама моя не боялась за сына. Нарисуйте меня журавлем хоть на миг. Я хочу посмотреть на людей с высоты журавлиного клина. И я бы сам, да ломаются кисти, только грифу дано пальцу вытерпеть бунт. И летят в облака, поднимаются листья этих
нот, горьких нот, отлетевших с разорванных струн. Верь сам в себя на берегу вселенной, и маловерный отпусти грех. Пусть час не пробит, жди не уставая. Thank you.
а гости дорогие, спасибо, что пришли. Вы радости и веселья с собою принесли. Я вам желаю счастья, здоровья и любви. Пускай лишь все хорошее вам встретится в пути.